Ассаламу алейкум. Витаю вас, друзья. Итак, сегодня 1 августа 2025 года, 17 часов 1 минута по Берлину, 18 часов 1 минута по городу Джохару. Я вас сердечно, друзья, всех приветствую. Так, сейчас немножко подправим. Итак, стрим у нас идет на YouTube-канале Reality и на канале в TikTok Аслан Арцуев. Я всех приветствую, друзья. Сегодняшний мой стрим называется «После ультиматума Трампа Путин в панике, Медведев визжит о мертвой руке». Ну и буквально перед стримом, уже после того, как я уже придумал название, появилась дополнительная информация, которую я вам расскажу об этом и многом другом. Но вначале сообщение от Генерального штаба Вооруженных сил Украины о потерях боевиков в Украине. За прошедшие сутки, то есть на 1 августа 2025 года, уничтожено и ранено 940 боевиков, 1 танк, 2 боевые бронированные машины, 33 артиллерийские системы, 163 БПЛА, 3 крылатые ракеты и 72 автомобильной техники. Итого, с начала широкомасштабного вторжения фашистской России на территорию Украины боевики потеряли 1 миллион 54 тысячи 200 бандитов убитыми и ранеными. Вот такая вот ситуация. Добрый день, доброго дня, Орлан. Доброго дня вам. Так. Как известно, Дональд Трамп дал Владимиру Путину 50 дней, спасибо, 50 дней Путину на раздумье, то есть выдвинул ультиматум. По прошествию где-то 10 дней Трамп посчитал, что 50 дней это много, сократил срок до 10 дней с момента, вот как он об этом заявил. После того, как он заявил, что всего лишь 10 дней, 10-12, и потом уточнил до 10, уже речь шла дней после того, как Трамп дал этот срок. Еще важно отметить, что сенатор, республиканец американский, заявил, что Путину надерут 5-ю точку. И после этого началась истерика в Кремле. Просто главный алкоголик, главный покемон Кремля Дмитрий Медведев начал визжать о мертвой руке. Мертвая рука — это в советское время, мертвая рука — это обозначение западной стороной, американцами, программы, по которой в случае ликвидации главного высшего советского руководства автоматически ядерные ракеты направляются на Соединенные Штаты Америки. И Дмитрий Анатольевич Медведев начал визжать, дерзость начал проявлять и говорить о том, что в случае чего вы знаете, что такое мертвая рука. То есть сигнал принят правильно. Они поняли, что или предположили, или подумали, что такое возможно. И заявили о том, что мертвая рука, то есть ракеты атомные, полетят на Америку. Трамп сказал, что какую-то чушь несет этот чувак. Ну, я не точно
цитирую Трампа, сказал, что на опасную территорию заходит. И как бы не следовало бы этого делать. И это говорит о том, что прямо уже в случае, если вы нас уничтожите, мы пустим ракеты. А я могу поклясться, что если уничтожат Путина, никакие ракеты не полетят в сторону Америки. Дело в том, что никто не посмеет, никто не готов после смерти Путина отдавать за него свою жизнь после уже смерти. Нету там никакой идеи. Нету там идейных. Внизу есть оболваненные товарищи, а наверху там никакой идеи, никакой догмы, никаких принципов. Только озолочение, зарабатывание денег и сохранение своих шкурок. И теперь, сегодня, вот только что перед стримом я увидел эту новость от BBC, русская служба, где Владимир Путин включил заднюю. Так Путин испугался, что даже не говорил он про плохие новости, там, про что-то ужасающее. Он для себя не любит говорить, обсуждать. И вот он следующее заявил. Ввести и предложил, вот Путин не ответил прямо президенту Соединенных Штатов, но намекнул на слова американского президента о том, что он очень разочарован в Путине. Об этом сказал Трамп, что он разочарован в нем. И эта фраза про разочарование прозвучала. Что касается каких-то разочарований со стороны кого бы то ни было, то все разочарования они возникают от избыточных ожиданий. Как известно, общее правило. Такое, немножко сумничал и схамил Владимир Владимирович Бункерный. И предложил вести обстоятельные разговоры не на публике, а в тиши переговорного процесса. То есть Владимир Путин снова же пошел на попятную, очередной раз пошел на попятную, и теперь Уитков после поездки в Израиль, сейчас он находится с визитом в Израиль, должен вылететь в Москву, и опять 25, опять будут разговаривать. Не знаю, что из этого получится, но будем наблюдать. Будем наблюдать, опять 25, опять болтовня, опять разговоры, опять выигрывание времени и, конечно же, опять гибель людей в Украине. Поэтому не знаю, что из этого выйдет, но вот опять такие вот переговоры идут. Посмотрим. Так. Трамп за Россию пишет. Знаешь, утверждать, что Трамп за Россию, это у них игра такая, пишет Борс. Утверждать, что Трамп за Россию, это как утверждать, что Путин за Ичкерию. Понимаешь? Слишком разные весовые категории и слишком разные интересы и понимания того, что происходит. Поэтому это все, конечно, сказки. Дональд Трамп за Соединенные Штаты Америки. Понимаешь? Алейк салам, фамил. Путин за свою шкуру, а Трамп за Соединенные Штаты Америки. Только так и никак иначе. Понимаете? Супер-сверхдержава, которой не было в истории человечества, такой мощной, такой влиятельной и в военном, в экономическом, во всех смыслах этого слова, не говоря уже об интернете, который проник в каждый дом, в каждый смартфон, в
каждую семью, каждую личность американский интернет со всеми вытекающими отсюда, с программами американскими, ватсапами, там всякими разными и всем остальным, утверждать о том, что Трамп является российским или за Путина, за Россию, но это просто смешно. Все это время, ва алейкум ассалам, пользователь Машвой. Не, Борис, ты чисто повторяешь русскую пропаганду. Вам хотелось бы представить, что Путин, что Трамп за Россию, за Путина, что это такая игра, Путин не лох, Путин не трус, который просто до смерти испугался и начал визжать: если вы по нам, вы ликвидируете меня. Он же заставлял Медведева это писать, говорить об этом. Потому что до этого Медведев уже заднюю воткнул, понимаешь? Когда ему сказал Трамп «цыц», он сразу заполз под корягу, под шконку, так сказать. И теперь, когда уже Трамп в следующий раз уже сказал, Медведев, который заполз под шконку, вылез из-под шконки, и знаете, когда видели в фильмах, когда в хату кто-то заходит, такой шакал бывает, шнурок такой бывает. Он дерзкий, вот кто заходит, он может его испугаться, вот этого шнурка. Потому что шнурок, он умеет производить впечатление, там пальцы гнуть, там наезжать. Вот приблизительно так сейчас ведет шнурок Медведев. Но вот мы видим, Путин говорит, вести обстоятельные разговоры и не на публике, в тиши переговорного процесса. То есть давайте будем разговаривать. Говорит, я согласен, говорит. Понимаете, это только то, что он озвучил. А то, что они между собой по телефону, там администрация Трампа и администрация Путина начали между собой что-то обсуждать. Мы вот эти все детали, конечно, знать не можем. Но я уверен, что сейчас Путину придется сделать реальные шаги. Реальные. Не знаю, что это будет в реалии. Может быть, это будет отступление от Азербайджана. Сейчас ведь идет такое накачивание оружия, и Иран, и Россия пытаются сейчас надавить на Азербайджан. Может, это будет отступление с Кавказа. Может, это будет отступление с Курил, с Арктики, кстати говоря, проходят мощнейшие учения, которые не проводились, по-моему, никогда в истории в этом регионе. Японцами и американцами проводятся мощнейшие учения. Поэтому Арктика может быть уже отступлена. Уже сколько Путин уже уступил потихонечку. Понимаешь? Потихонечку. Так что вот такая вот разница. Так что вот так вот будет. Путин, как обычно, дал заднюю. Ну, что и следовало ожидать. Не хочет Владимир Владимирович умирать. Не хочет быть замоченным в бункерном сортире. Но посмотрим. Конечно же, я бы забыл за то, чтобы Трамп не разговаривал с ним. Но, знаете, жизни людей все-таки важнее многих других вещей. Ну, это не значит, что с Россией снимут санкции там, и так далее. Просто Путина не замочат. Просто и все. Пока будут вестись переговоры. Посмотрим. Так, спасибо, друзья, за подарки. Спасибо от всего сердца. Спасибо. Так, давайте почитаем комментарии в YouTube. Так, Путин говорит, красавчик. Богдан, красавчик он или не красавчик, но заднюю втыкает он отменно. Да? Ну что же, если каждый день уничтожается или получают увечья 1000 в среднем, 1000, сейчас чуть поменьше стали, 1000, может быть, 1500 боевиков русских, которых он отправляет на смерть. Что ж тогда, умер бы как мужчина, что ж так? Отправлять русских ради спасения русских на смерть, а самому бояться этой смерти, ну как нелогично получается. Да, тебе не кажется?
Поэтому красавчик он красавчик. Только в бункере сидит и трясется. Джохар Дудаев еще тогда говорил, что Азербайджан готовит поделить на Лезгинстан и присоединить к России. Ну, не знаю, к России присоединить или нет, я не слышал этого от Джохара Дудаева, если честно. Но я знаю, что вчера смотрел буквально, не знаю, насколько это достоверно, что Иран сказал, что был договор на 100 лет о том, что Азербайджан уходит там под контроль Турции, еще куда-то. Вот 100 лет истекло, и Азербайджан должен вернуться. Он помогает Израилю, Азербайджан, и теперь нужно его присоединить к Ирану. И большой вероятностью, может, уже такие приготовления идут мощные, что, мне кажется, уже большой вероятностью может разгореться война на Кавказе. Война на Кавказе. И как раз сейчас остановка войны в Украине, она очень помогла бы России. Посмотрим. Путлер террорист. Абсолютно так. Что-то я не понял, что ты написал, Фортуна. Так. Азербайджан тогда не существовал. Но они там не говорили Азербайджан, они говорили Бакинская республика. Бакинская республика. Или Бакинская там область, или как-то произносили. Не Азербайджан было название. Поэтому вот такие вот дела, друзья. Как и ожидалось, Путин втыкает заднюю, ну и не хочет на публике ее втыкать и говорит: давайте, уважаемый Дональд, поговорим тет-а-тет. Посмотрим. Опять 25, конечно. Опять 25. Но, с другой стороны, уже оружие Украине уже отгружается в огромном количестве. Поддержка идет. Ну, короче говоря, посмотрим. Какая паника, говорит, о чем ты? Ну, смотри, Денис, вы, конечно же, не поверите мне, да, ну, и вы же тролли, вам же надо сейчас прикрыть, что Путин не испугался, Путин супергерой там, он вообще бесстрашный, такой смелый и так далее. Но на самом деле, вот я вам факты привожу. Дал 50 дней, сократил до 10-12 дней. После этого Медведев начал, ему сказали, что надерут 5-ю точку. Тишина. После этого проходит время, и Путин говорит: ну давайте разговаривать. Вот, смотрите, я считаю, это же не я говорю, это же ваш царек говорит. Предложил вести обстоятельные разговоры и не на публике, в тиши переговорного процесса. Понимаете? Ясно. Ясно вам? Все. Усекли? Ваш Путин оказался не такой уж и дерзкий, как изображал из себя. Раньше была Закавказская область. Ну, и я слышал про, что вот этот иранский представитель говорил о Бакинской либо области, либо республике, я сейчас не скажу. Но речь шла о Бакинской, я еще обратил на это внимание. А так, все столи. Ну, может, это фейк на самом деле, я не знаю, я не могу за достоверность ручаться, потому что я не слышал достоверной информации в этом. Но то, что Иран готовится, и для Ирана Зангезур, и для Армении, и сама Армения, это все это для Ирана важно, так же, как и для России, это не секрет, это факт. Шалом, Эркин, шалом, дорогой. Слава Украине, героям слава. На заявление о 10 днях.
на заявление о 10 днях Путин сделал самую мерзкую бомбежку за последнее время. Георгий, просто я не буду читать, как ты написал. Да, совершенно верно. Идут массированные атаки по Украине. И уже, знаете, чтобы как бы не было, да, Путин трус, он знает, что из терпения Трампа лопнет и на него начнется охота, что его ликвидируют, как Касема Сулеймани ликвидировали, или как уничтожили иранские вот эти ядерные объекты. Не проблема уничтожить Путина. И Путин это знает. И знает, что никакой мертвой руки нет. После смерти Путина ни один, ни Патрушев, ни Бортников, никто там у них еще, они ни один не посмеет ударить по Америке. Понимаете? Путин им уже всем надоел. Они будут только рады, если его уничтожат. Понимаете? Они все на него свалят, как когда-то на Сталина и на всех своих царьков они всегда сваливали. И будут дальше договариваться. Поэтому не думаю, что все равно это правильно. Понимаете? Трус Путин. Всем известный факт. Вот сегодня какой у нас? 1 августа. 1 августа Дональд Трамп, Соединенные Штаты доказали всему миру, что Путин трус. Что никакой он до конца идти не будет. Понимаете, что он трус, дерзкий. Он взял, плюнул в Трампа, просто проверил, как, реально плюнул. Трамп полгода с ним цацкался, заигрывал, разговаривал, договаривался, наверное, что-то получал от него. И как говорит Трамп, там говорит красиво, а потом обстрелы Украины идут, причем массированные и мощные. И, наверное, Путин рассказывает, что он не может ничего, там военные там ему не подчиняются, там все так обиженные, там военное руководство такое, сякое, там и так далее. Вполне возможно, невозможно, я уверен, что он так именно все это рассказывает. Но фактически он плюнул в лицо, в Америке плюнул, Трампу плюнул. И это был такой пробный такой шар, посмотреть, как Трамп себя поведет. Воткнет заднюю и так далее. Хорошо, сказал Трамп, я тебе даю 50 дней, ублюдина. За эти 50 дней, если ты не остановишь войну, тебе хана. Потом подумал, что-то там еще изменилось у них, видимо, обстоятельства. Он сократил до 10-12 дней. И завизжал Дмитрий Анатольевич. Начал визжать о том, что у них мертвая рука, намекая, что если вы убьете наше руководство, то мы вам этого не простим. Простите, как родненькие, как миленькие простите. И никуда не денетесь. И вот вам живой пример, как испугался Путин. Очередной раз понт не прошел, чисто по-путински, скажем, помягче, по-КГБшному. Если понт не проходит, просто делаешь вид, что ты не понтовался. Ну, плевок-то был, убийство людей-то было, продолжается по сей день убийство украинских граждан, обстрелы мирных, целые дома разрушают, роддома обстреливают. Это чисто КГБшные методы уничтожения гражданского населения, запугивания украинцев. И сейчас, когда Трамп с ним поговорит, Уитков поговорит, там Трамп поговорит, и если он опять это продолжит, он опять продолжит. Опять они будут допирать, знаете, как уж на сковороде, как слизь какая-нибудь, которая проскакивает между пальцев. Вот так он будет пытаться пройти. Понимаете, ничего, никакой совести, чести, достоинства, это вообще близко даже не пахнет. Это ровная противоположность от достоинства, от благородства, от чести. Путин и благородство это вообще два разных полюса абсолютных. Вот такая вот будет. Вот такая вот будет ситуация. Давайте почитаем.
Так, все, они все сразу меня отвлекают. Прикиньте, это очень интересно наблюдать. Вы просто, вы, друзья мои, имеете уникальную возможность, можете в ТикТок заходить, в YouTube заходить. Просто когда я затрагиваю тему, которая им очень болезненна, и я угадываю, да, это направление, да, вычисляю, и они просто начинают визжать у меня в комментариях. Просто отвлекать меня, задавать вопросы, там что-то про другое говорить, что-то в чем-то меня обвинять. Это просто невероятно за этим наблюдать. А я часто угадываю, что их действия и как они себя ведут, в каком направлении. Потому что я знаю психологию вот этого контингента. И вот вам пример. Испугался ваш Путин трус. Вот ваш Путин ничтожество, боится Трампа и Америки, как огня. Ну, смерти он боится, смерти боится. Ну, это я понимаю, смерти все боятся. Но быть лидером, быть таким сильным, дерзким, таким мерзким, и потом раз и заднюю. Красота. Эх, жизнь моя, жестянка. Интересно. Давайте посмотрим, что у нас в Ютубе тут пишут. Слава Украине, героям слава. Поэтому, если сейчас вот эта бомбардировка снова продолжится, то разговаривать больше уже давно не надо было. Ну, Трампу виднее. Трамп у нас лидер всего цивилизованного мира, ему виднее. Но посмотрим. Если еще раз, вот сегодня вот они начали переговоры, сейчас Витков поедет там и так далее. Если обстрелы продолжатся, то уже все, уже, я думаю, никакого уже разговора больше быть не может. Посмотрим. А сейчас как раз ведь готовится, кстати, турецкий представитель, министр иностранных дел ведь сказал, когда они сейчас встретились в Турции, что уже как бы договорились о встрече Путина и Зеленского. Скорее всего, эта встреча произойдет. Сейчас, видимо, Путин скажет, все, я готов встречаться, давайте там и так далее, и так далее. Посмотрим. Я думаю, сейчас Путин уже встретится с Зеленским. И посмотрим. А вообще Путин боится встречаться с Зеленским за то, что его арестуют. Понимаете? Так. Борс, смени ник на поросенок. У тебя ник какой-то неправильный у тебя. У тебя подходит поросенок. Понимаешь? Ну, там. Давай, Орлан, удачи. Так, где израильский флаг? Сейчас все ичкерийцы молятся за победу Израиля, Чио-Рио. Ты не волнуйся за нас. Ты о себе думай. Вон ваш Путин какой. Посмотрите, у нас сколько было президентов, свободных, независимых. Джагар Дудаев, Зелимхан Индербиев, Аслан Масхадов, Абдулхалям Садулаев, Докка Умаров. 5 президентов за короткий период. Все как мужчины достойно были со своим народом и погибли. Где у вас, у русских, был когда-либо в истории хотя бы один такой президент? У нас за короткий период времени 5 было, которые вместе со своим народом были и погибли с оружием в руках на своем посту. Где у вас такие были? А? Вы нам не ровня, понимаете? Ваш холоп, который возомнил себя царьком, если бы у вас хотя бы был бы один президент, как наши 5 президентов, вы бы умерли бы от гордости и просто от своего величия. Представьте себе, ваш трусишка сразу же заднюю воткнул. Ваш Путин вообще заднюю воткнул только так. Представьте, это же вот вы все это видите. Вот и ваши тролли, вот это, что вы пишете, отвлекаете меня от темы, это как раз доказывает, что вы все это понимаете. Путин ваш трус. Понимаете? Трус. А я утверждаю, витаю, Бавонетка, витаю, дорогая.
А я утверждаю, что ваш Путин трус, понимаете, трусишка. Он, как и подобает садисту, как и подобает маньяку, трус до безобразия. Понимаете? Трус до безобразия. Убивать готов, а вот умирать не хочет. Как же так? Столько людей убил, а сам жить хочет. Будет замочен в сортире бункерном. Понимаете? Поросенок, смени ник. Тебе не идет этот ник, который у тебя есть. Смени ник. Тоже мне. Так, наверное, денежка между Россией и Ираном. Ясно. Чего там Путин опять позвал Лукашенко и хвалят друг друга, что они непобедимы. Ну, я так думаю, Путин его позвал, Лукашенко, для того, чтобы сделать заявление, что вот он, смотрите, вот он просто, ну так, между делом, он очень хитро сказал. Тут ведь надо, чтобы русские не поняли, что Путин заднюю воткнул, понимаете? Поэтому они мне тут пишут. Поэтому он якобы встретился с Лукашенко, там разговаривать, ну и так между делом обмолвился. Ну хотите разговаривать, ну давайте не на публике, давайте поговорим. Ну да, да, бывает, когда там раз там воткнул ему хук справа. Он говорит, ну давай поговорим, там отойдем, люди видят, ну дети, женщины, неудобно, ну давай подойдем. God bless the United States of America. Все будет Ичкерия, Деон. Америка хочет, чтобы Израиль был гегемоном на Ближнем Востоке. Ну, Израиль 51-й штат США. Почему бы не хотеть иметь свой штат главным в этом регионе? Если придет туда Америка, то, я думаю, там будет порядок. Это русский дух. Да, Тарасевич, да, абсолютно верно. Это великий, непобедимый Путин, ничего не боящийся, воин. Так. Ладно. Они еще не гордятся за эти часов яра, ничего живого не оставили из города. Да, не говори. Они хвастаются тем, что они уничтожили, просто сравняли с лицом земли населенный пункт. И это как будто они взяли Берлин, понимаете? По данным последней переписи на 2001 год, ну ладно, 2001 оставим, на январь 2022 года украинская статистика оценивала численность Часова Яра населения в 12 557 человек. Это Катыриюрт. Мне кажется, вот населенный пункт Катыриюрт, это, наверное, может 15 даже тысяч. Это где-то Валерик. Помните, Лермонтов писал про Валерик. Вот этот населенный пункт, наверное, 1010, наверное, будет Валерик. Надо посмотреть. Вот что, какая победа у русских. Вторая армия в Украине захватила остатки от населенного пункта, где проживало 12,5 тысяч человек. Представьте себе. Вот их победа. Это они и Сталинград, и Берлин, и что они там еще, и Варшаву, и Лондон, и Нью-Йорк. Все взяли они. Ясненько. Интересное кино, конечно, получается.
интереснейшее. Вы мне сегодня настроение подняли. Особенно мне поднял Владимир Владимирович. Бункерный поднял настроение. Красавчик, Владимир Владимирович. Так держать. Полный вперед. Полный вперед. Не отступать и не сдаваться, Деон. Конечно, тебе не нужна. Ты же у нас поросенок. Тебе зачем, Ичкерия? Ичкерия мне не нужна. Говорит. А кто тебе даст Ичкерию? Ты будешь жить на своей России. Путин боится Зеленского, он ему морду может набить. А Зеленский может. Зеленский так-то крепкий парень, я вам скажу. Я думаю, он его побьет. Путин боится или не боится, дело не поменяется. Очень даже как поменяется, Ру, я тебе скажу. Это говорит о том, что никакой угрозы для Соединенных Штатов Америки ядерный арсенал России не представляет. Понимаете? Никакой угрозы не представляет. Это очень даже меняет. Так, подождите, я остановлюсь. Где я тут остановился? Вот найду, где я остановился на комментариях. Отлично, Алекс, все хорошо, как сам? Ничего не сделает Трамп, ни США, Россия им нужна во всем. Ну как не сделает, Ру? Как ты можешь говорить, что не сделает, когда уже происходят глобальнейшие процессы? А? То, что на Кавказе происходит, учения в Тихом океане рядом с Сахалином, с Курилами, то, что происходит. Ну как не сделает? Поставки оружия Украине. То, что он вот так сказал, и Путин начал просто вилять хвостом и бегать. Давайте, не при людях там. Как не происходит? Вы что, ребята? Очень даже происходит. Очень даже. Просто идет большая шахматная партия. И американцы с англичанами и их союзниками подчистую выигрывают. Просто играют как с детьми. Правда, дети некоторые хорошо в шахматы играют. Очень даже некоторые хорошо играют. Играют в шахматы как с дебилами. Обыгрывают, точнее, как дебилов. Но я имею в виду не умеющих играть. Так. Пойдемте дальше. Я тут теряюсь в этих ваших... Вы заваливаете меня. Так. Посмотрим дальше. Все. Путин знает, что ему не простит эту войну и убийство украинцев, поэтому прячется и не выезжает за границу, и пользуется двойниками для общения с народом. Да, конечно, Путину это уже не простят. Путин уже в стольких материалах уголовного дела, и все так уже далеко зашло, что, конечно, не простят. Но он может передать власть человеку, например, проамериканскому. Может, например, отступить от Кавказа. Может, например, еще что-то сделать. Не знаю, много чего там. Всех секретов я не знаю. Но то, что путиноид оказался не супер великим лидером, а сукой трусливой, это мы тоже видим. Путин, Владимир Владимирович, ты ж столько людей убивал. Людей спящих своих русских ты в дома взрывал, в метро взрывал, чеченцев ты убивал. Там такой ты дерзкий был. Мы накажем, мы сделаем, мы победим. Что ж ты такой трусливый оказался, Владимир Владимирович? А вот сейчас вот эта вся вот твоя троллятина, которая на меня тут наезжает, после того, как тебя не станет,
Они все будут говорить, да, да, трус оказался, вообще слабак оказался. А запомните, троллятина, я первый диагноз поставил. Причем не сегодня, еще раньше. Просто сегодня подтвердилось, и мне приятно. Я думаю, и вам приятно. Радуйтесь вместе со мной. Что же вы такие? Ну, вообще, я им глаза открываю, они опять закрывают их. Я им открываю, они опять закрывают. Ну сколько можно, да? А ваш Кадыров Рамзан говорит, Люда Коваленко. С такой типично русской фамилией Людочка. Людмилочка. Так это же не ваш, не наш, а ваш, понимаешь? Это же ваш Кадыров. Спросите его, русский генерал, русский там офицер, Россия. Это же ваш, понимаешь? Это не наш. А смелый он или нет, я уверен, Рамзан Кадыров тоже, говорят, особо смелостью не отличился ни в каких боях и так далее. Но я уверен, он в 1000 раз смелее вашего Путина. Ваш Кадыров смелее в 1000 раз вашего Путина. Русские черти, или черти, Балабанов в своих фильмах подробно все показал. Ну, Балабанов еще тот, конечно. Но показал, да, согласен. Много чего он показал. Переубивается в момент. Абсолютно, Сабинка, абсолютно. Конец Руси и русизма близок. Да, мула. Иншаллах, Сабинка, иншаллах. Дай Бог. Так, я перемотаю, друзья, уйду вниз, потому что завалили меня. Пожалуйста, повторяйте. Здесь Абусу Алаб какой-то. Свою фотографию мне тут запостил. Мне тут хороший этот. Ты мне тут все своей фотографией забил. Я удалю, не возражаешь? Просто я, конечно, понимаю, ты симпатичный для твоей семьи, Дион, но не хотел бы это. Мешает мне читать комментарии. Не возражаешь, Дион? Они только на кухне могут про него что-то говорить. На видео горит. Да, совершенно верно. Так, еще один сменился. Свои фотки они закидывают. Вы меня отвлекаете. Машал, дуастана, масса на троиш боцуш. Делер салам машал, хули Евгений Маш Вовель. Шалом алейкум, брат. Так. Ставр, откуда ты знаешь, что я твою маму называю барашком? А? Передай ей, скоро увидимся, Дион. Рамзан пол России держит. Да ничего он не держит. Для Путина исполняет, что скажут. Да, конечно, сегодня у меня настроение Владимир Владимирович поднял. Нормально. Достойный президент России. Достойнейший. Ух! Дудаеву равных не было. Да, Сабинка, Дудаеву, конечно же, не было. Но такого президента, как Дудаев, Масхадов, Яндарбиев, там, Садулаев, Умаров, у русских никогда не было и не будет. Завидуйте молча, понимаете? Наши лидеры вот такие были. Вот они пример показывали. Всему на поколение вперед показали. А что покажет Путин? Трамп ножкой топнул,
бровь одну поднял, все, заскулил Владимир Владимирович. Да. Эх, красота. Теперь-то, я думаю, Трамп будет совсем по-другому с ним разговаривать, да, после того, как он его столько оскорблял, Путин опять это все проглотил, такой гордо промолчал Путин. А теперь, после того, как Трамп поговорил с Путиным, сразу полетели ракеты, дроны на Украину. Теперь, после всего этого, я думаю, если уже Трамп будет по-другому разговаривать, будет, слышь ты, шнурок, подскочил, ты что там вякнул? Теперь сделаешь это и это. Теперь уже без любезности все будет. Но ничего, русские, вы должны радоваться, россиянцы. И на самом деле это для вас спасение. Честное слово. Если туда придет Америка, снова, вы помните, в начале 90-х с голоду подыхали, вам ножки Буша, куриные окорочка, там, картошечку, ну, все, кормили вас, там, одевали, обували, все у вас было. Вы даже начали богатеть, вы стали настолько богатыми, вы же не при Путине стали, при Ельцине, при демократии богатыми. Вы стали при американских президентах, которые вам помогали, разрешили вам мировую экономику влиться, везде вам помогали, не запрещали вам ничего. Вы же благодаря этому стали. Быстрее, чем быстрее закончится вот этот кремлевский КГБшный режим, тем быстрее снова у вас все наладится. Россияне, как вы этого не понимаете? Война в Украине идет за то, чтобы вы стали новыми рабами, а ФСБ стало новым дворянством. Как вы этого не понимаете? Это война ровно против вас, россияне, русские. Она против вас, эта война. Как вы этого не понимаете? На той стороне, в Украине, такие же есть русские люди, как есть они в России. Есть украинцы, которые говорят там только на русском языке. Они борются за свою свободу. Понимаете? Вот и все. А у вас внутри страны нет никакой свободы. Поэтому благодарите. И меня в том числе. Если вы без царя не можете, хорошо, я буду вам царем. Хорошо, ну что поделаешь, у меня нет времени, честное слово, я очень занятый человек. Но ради вас я готов побыть вашим царьком. Ничего, немножечко только, долго не смогу. Я надеюсь, вы не против? Если у вас Путин устроил как царек, то меня, я думаю, с радостью, ну, по крайней мере, много не буду. Ну да ладно. Игнорировать буду. Так, всю правду говоришь, говорит, Азибек. Азибек, салам алейкум. Дальше. Доброго вечера, Одесса на связи. Татьяна, добрый вечер. Витаю вас, Татьяна. ЦРУ сколько тебе платит, говорит, Пол. Пол, честное слово, ничего не платит. Пожалуйста, напиши им, чтобы они мне заплатили. Ну, елки-палки, сколько можно? Сколько можно бесплатно работать, елки-палки? Каждый труд должен оплачивать. Смотрите, сколько вас, троллятина. Все вместе собрались. Мои подписчики тоже подпишут это письмо. Напишите ЦРУ, скажите, ну сколько Аслан 6 лет трудится? Больше 6 лет. Денег ни копейки. Будьте любезны, дайте зарплату человеку. Дать. Ну сколько можно? Салам всем свободным. Салам, брат. Салам, Эд. Салам, дорогой. Как ты, брат? Брат, тебе надо выдвигаться в президенты России. Ты там порядок наведешь. Сергей Герасименко. Ну,
Я вообще-то не планировал быть в политике, и мне это вообще неинтересно, сложно и так далее. Но ради России придется, ну только не президентом. Президенты, они не уважают президента. Им царь нужен. Я баллотируюсь в цари. Вернее, не баллотируюсь, а самоназначаюсь в цари. Так что отныне меня, дорогие мои россиянцы, я буду вам новогодние объявления делать, буду вам рассказывать, что да как. Будете меня именовать царем Асланом. Понятно вам? Только так ко мне обращайтесь. Поняли? Высокопочтенные, глубоко уважаемые, светлоликие, царь Аслан будете. Вот так будете ко мне обращаться. Поняли, россияне? По-другому вы не понимаете, поэтому, ну, ладно, я согласен. Так, сейчас, подождите. Когда говорят чеченский президент Рамзан Кадыров, мне просто смешно становится. А уже давно не говорят, уже давно его лишили этого фиктивного титула. Да он. Ну, конечно, говорит Николай Николаевич. Смотрите, чеченцы, смотрите. Ну, конечно, говорит, как по будильнику, каждый день трудится в одно и то же время, за бесплатно, альтруист. И смайлики, он смеется, не верит он. Смотрите, чеченцы, бесплатно работает и не верит. Понимаете? Поэтому так, подданные, россияне, пишите в ЦРУ, пусть деньги высылают. Хватит уже за бесплатно пахать, короче. Сколько можно? Уже все знают, что мне ЦРУ платит. А ЦРУ не присылает. Ну как так можно? Один я ничего не знаю. Будут скоро просить окорочка Буша. 100%. Понимаешь ли? 100%. 100%. И забудут то, что какие они дерзкие были. Абсолютно. Как будто это были мы такие дерзкие, такие оторвы. А они такие все такие хорошие были. Будут абсолютно без стыда и совести. Вот совершенно верно, Старклайд. Даже счет свой специально выставил. Никто не оплатил, Дион. Кроме парочки. Асан, такое обращение, как Аслан Хамзатович, для царя приемлемо будет. Ну, вообще-то, ну, раз на русском языке говорим, то показывать уважение, это говорить по отчеству, то ладно, я согласен. У нас у чеченцев не говорят по отчеству, ну, я согласен, ладно. Но с приставкой царь обязательно. Царь Аслан Хамзатович, царь всея России. Аслан Хамзатович, согласен я, ладно. Ради России пойду на это. Что делать? Так,
Здравствуйте из Казахстана. Здравствуйте, Казахстан. Как это ты не услышал? Риф фактов. Я только что привел в хронологическом порядке, как Трамп выставлял ультиматумы и как сегодня Путин воткнул заднюю. Это же все просто очевидно. Понимаешь? Они скажут, если они привыкнут. Конечно, скажут. Конечно, пользователь. Конечно, скажут. Еще как скажут. Им без разницы. Главное, чтобы царь был. Если они Путину поклоняются, то такого царя, как я, у них отродясь не было за всю их историю. Понимаете? Из Баку вам огромный салам. Салам, Баку. Салам. Мы вас всех достанем, говорит. Рамазан Жадигиров. Рамазан. Во Рамазан. Вши достань у себя из кармана. Все достанем. Ну, вас Путин всех сольет, не волнуйтесь. Мы Трампу скажем, Трамп, короче, давай вот эту всю шушеру, короче, гони на Сибирь, там, в ГУЛАГ. Новый ГУЛАГ как раз вот для вас создает. И вы там все будете сидеть. Все, кто против Украины воевал, будете там сидеть. Путин нам все подготовит. Сейчас он с Трампом договорится, Вась-Вась. И, короче, все договоримся, все сделаем. Путина, ну, по программе защиты свидетелей, он будет клясться, божиться, что я не виноват, я всех сдаю. И просил Рамзана, Рамзан Кадыров, сдай всех. Нет, не сдал. Ну, Рамзан, видите, сейчас они его пичкают лекарством, они его уже в растение превращают. И вот теперь остался Путин. Ну, Путин еще лучше, он больше информации, чем Кадыров владеет. Все полностью заберем, восстановим компенсацию, за все заплатим. Всех данные всех преступников будем знать, всех в ГУЛАГ, поставим какого-нибудь нормального русского здесь в Европе, найдем хорошего, умного. Да, и в России есть русские, которые достойны быть президентами России. А Путина, ну, по программе защиты свидетеля, пускай даже американцы спрячут. Один Путин будет жить где-то там, без денег, где-нибудь в Венесуэле. Ну и все. Так что, россиянцы, все нормально, падаете, все нормально. Но я вас предупреждал, честное слово. Но вы мне не верили, вот теперь убедились. Ваш трусливый Путин оказался не отцом, а сукою. Путин уже 4 года как в панике. Сегодня точно в панике. Конечно, Путин 3,5 года. Ну, первые полгода еще была надежда, что победят. Особенно первые месяцы еще была. После этого, да, Путин в панике. Он делает все возможное. Он уже и на Израиль набросился. Что он только не сделал. И Сирию сдал. И Иран сдал. Что он сдал? И Дурова сдал со своими кодами, со всеми. Что он еще там сдал? Ну, что только не сдал. Армению сдал, Нагорный Карабах, тоже туда не стал. Ну, посмотрите, я же ничего не придумаю. Это все за последние полгода все произошло. Когда наш великий Трамп помахал так пальчиком. Лидер свободного мира. Наш Трамп. Вот такие вот дела. Ну, что поделаешь. А теперь вообще испугался. Трамп сказал, что ему надерет 5-ю точку. Все, завизжал. Ду-ду, пользователь. Чё дум оставается. Русский с крепостного права в течение 100
лет, в 1965, полетели в космос. И в течение 1865 русские пережили развал империи, Российской империи. 18 затем победили в гражданской войне в 22 году и создали СССР и в 1991 году создали якобы там, говорит, Айгуль. Айгуль. Я согласился бы с тобой, что через 100 лет, когда еще не было туалетной бумаги у вас, которые изобрели в 1967 году, вы полетели там в космос, или бы якобы полетели, там просто поднялись на какую-то там высоту и где-то там покружились, и якобы ваш Гагарин там полетел и так далее. Если бы ты здесь не допустила ошибку, Айгуль, если бы ты не сказала, а затем русские с крепостного права, и ты перечисляешь достижения русских, и дальше пишешь, а затем победили в гражданской войне. Кого они победили? Русские в гражданской войне? Просто. Вы больные люди. Вы даже не понимаете, что говорите. Здравствуйте. Что будут говорить обычные россияне после путинского поражения, или военного, или экономического? Они будут говорить, что Путин их обманул, что это просто показался подонок, мерзавец и все такое. Он во всем виноват. Мы ничего не знали, мы не виноваты. Мы ничего, ни в чем не виноваты. Мы за что, а нас за что? Мы-то ничего не делали. Вот что они будут говорить. Конечно. Невероятно просто. Невероятно, друзья. Асан, как ты думаешь, Россия рискнет напасть на Азербайджан? Мне кажется, все к этому идет. Мне кажется, идет не только Россия, но и Иран. Поэтому Турция заходит в Азербайджан, F-16 в Азербайджане, натовские. И есть большой шанс, что Россия вместе с Ираном нападут на Азербайджан. Но сегодняшние события могут эту шахматную партию немного изменить. То есть наш противник, вот двое сидят против нас, шахматы играют, да? Один Путин и там Аятолла сидит. Путин будет нам подыгрывать, как он подыгрывал в Сирии, как он подыгрывал на Горном Карабахе, ну и так далее, и так далее. Поэтому есть все шансы, что Россия воткнет заднюю и отступит от Азербайджана. А Иран один уже не попрет, потому что, может быть, не попрет. Потому что без России ему будет тяжко. Поэтому справиться. Посмотрим. Но большая вероятность, вот те события, которые, не знаете, напоминают события, когда вот перед широкомасштабным вторжением в Украину, сейчас вот это все напоминает вокруг Азербайджана. То, что они там накапливают силы, какая-то риторика идет непонятная, такая отвлекающая, грозная. Ну, есть такое.
почему Украину заводят, за руку заводят, да? Евреев, а сами украинцы не хотят воевать. Да, украинцы не хотят, и евреи идут воевать. Ты это хочешь сказать? Или твоя логика абсолютно нарушена просто, как вот предыдущей дамочке, которую я прочитал комментарий. Как это? Украинцы не хотят воевать, евреи заходят. А евреи почему себя не воюют? Что это они за Украину воевать идут? У них там тоже война идет. Что-то у тебя с логикой, по-моему, проблемы. Или уже пятница, начал отмечать, выходной. Все возможно. Пацан, почему все говорят Путин, Путин, ведь власть в России не Путин, а система ФСБ, и туда входят и Путин, и Патрушев, и другие. Ну, мы неоднократно об этом говорили у нас в стримах. Да, совершенно верно. Но знаешь, если система, которая выстроена на Путине, если сейчас Путин, ну, а ФСБ уже давно сливается, давным-давно сливается. И если произойдет слив Путина, окончательно, откровенный такой добротный слив, то это тоже сдвинет с места. А так, конечно же, система учреждения ФСБ это и есть государство, российское государство. Вот и все. Ян, приветствую. Вот, Джоланна Еременко говорит. Я красавчик, был бы красивый царь, не то что нынешний упырь. Вот видите, вот русские, какие уже плюсы появляются. Думайте, думайте. Я долго не буду, у меня много времени нет, чтобы сейчас вам тут. Давайте быстро голосуйте, пишите в ЦРУ, чтобы денег выслали. Ну и между собой там быстро договоритесь, я подъеду скоро. Буду вашим царем. Будете меня обхаживать. Вы же любите обхаживать, будете меня обхаживать. Чего вы от этого? Предателя Путина. Знаете, как Ходорковский есть такой, фашист один здесь, сбежавший. Фашист и пособник геноцида чеченского народа. И этот фашист говорит, Путин, как же он говорит, Путин там преступник и предатель. А что значит предатель? Как это предатель? Кого это он предал? А вот как получается. Русских предал, понимаете? На мясные штурмы посылает. Ходор. А? Хотел бы ты его место занять? Но навряд ли ты его займешь. У тебя слишком плохая репутация, да? Так. Я завтра то имени обращусь и от народа Ичкерии, когда откроется телеграфная в Бельгии. Срочно отправить в Москву эшелон вагонов футболок с двуглавым триколором Путина. Нет, флаги я меняю. Флаг будет вот этот. На Новой России, где я буду царем, флаг вот он будет. Пацан, почему так Путина любишь? А кто Путина не любит? Все Путина любят. И поэтому, тем более, он мне нормальную страну оставляет. Нормально. Царем всей России. Нормально? Чё, почему нет-то? Мы, украинцы, храбрый народ, мы ничего не боимся. Да, Сергей, вы это доказали. Всей своей вот этой войной и всем доказали.
всему миру вы доказали, украинцы. Салам, Рояль, салам. Ва алейкум ассалам, Алмаз. Пока Украина стоит, они никуда не пойдут воевать с Азербайджаном. Ну, отчасти ты прав, да, Сергей? Но если сейчас будет перемирие, ведь не зря сейчас с Турцией встречались, и турецкий, по-моему, министр иностранных дел сказал, что встреча состоится между... Все готово для встречи, там она состоится и так далее. Поэтому вполне возможно, они уже договорились, а вот то, что Путин сейчас втыкает заднюю, и Медведев там говорит, что вот там мы вам мертвую руку или там голову чего-то там покажем. Это может быть спектакль на самом деле. Спектакль в том смысле, что Путин всех сдает, а вот своих вояк он побаивается. И нужно сделать так, что вот, смотрите, грозились. И он сказал, ну ладно, давай встретимся там и как бы перед своими вояками. Может, вполне так. Вполне так. Я уже давно подозреваю, что Путин давно уже слился. И все ФСБшники тоже. Сейчас на военных все взваливают. Ну, кто-то же должен нести ответственность. Вот будут на военных и на российский народ все переваливать. Посмотрим. Молчание русского народа равно соучастию. Мишлях. Да, совершенно верно. Абсолютно так. Да. Если просто молчали, помогали же. Помогали же. В Эстонии, Латвии и Литве провели люстрацию в 92-95 годах. Всех причастных к КГБ и Компартию убрали с власти, поставили новых людей. Это ускорило процесс евроинтеграции и вхождения в НАТО. Да, я согласен, кроме слова «всех». Там далеко не всех почистили. Лучше всего люстрацию провела Польша, и то там не всех почистили. И то не всех почистили. А так, да, Литва, Латвия, Эстония, они, в принципе, провели иллюстрацию, но тоже не все идеально. Аслан под Минском за. Что значит под Минском за? Ян? Так, давайте я перемотаю. Шакал Ахмад сила. FCB или FCB, если по-немецки сказать. Шакал Ахмад сила говорит. Ну ты что, вообще что ли оборзел, что ли? Ахмад сила шакалом называет. Вот тебе здрасте. А ну-ка, назови свое имя, какой такой дерзкий ты называешь Шакал Ахмад сила. СССР развалился и РФ развалится. Это факт налицо. Да, Алмаз, точно. Когда вы будете царем, сотрете в пыль Украину, говорит мастер-фломастер. Нет, конечно. Я же буду хорошим царем. Понимаете? Вы меня потом добрым только словом будете вспоминать. Я освобожу вас от этого империализма, от ФСБ освобожу. Вы что, нет, конечно.
Вы же так Киев хотели, Киевскую Русь хотели. Я присоединю вашу Русню к Киеву. Ну, правда, сперва спросим украинцев, а то они могут очень возражать. Да, Аслан Грозный, Ян Маназон, совершенно верно. Буду царь Аслан Грозный. Ну, нормально, почему нет-то, друзья? Я честно вам говорю, у вас никогда не было в истории русский такого царя, как я. Соглашайтесь. Лучше все равно Путина скоро не будет. Трольчатина сегодня августовскую зарплату кинулась зарабатывать. А еще только 1 число. Да, им сейчас важно, чтобы отвлечь внимание, и не выдавал я секреты, что Путин у них оказался трусом. Ну ничего, ничего, ничего. Мирослав Добролюбов. А почему ты говоришь русню? Мирослав, а как по-другому? А если вы Чечня говорите, почему мне нельзя говорить русня? Не понял. Когда вы меня в чем-то хотите уличить, всегда посмотрите, а говорим ли мы в их адрес такое же. И вы тогда сразу же, у вас вопросы отпадут ко мне. Понимаете? Понимаете? Почему по-русски говоришь? Ну, царь всея России, Руси на каком языке должен говорить? Так вы же не поймете, холопы. Я с вами должен на понятном вашем языке говорить. На понятном вам языке говорить должен. Ну вот я ответил, если ты спросил, вот я тебе ответил. Асан, ты добрый царь, русским такие не нужны, они любят по-жесткому. Нет, Старклайт, это я вот стримы веду по-доброму. А так я, как они, запросы какие будут, такие будем давать им. Все, что мои холопы захотят, все для них будет, почему нет? Я думаю, что народ виноват в России. Это народ никогда ни при своей империи не извинялась ни перед кем за уничтоженного людей, миллиарда людей. Это ужас, если представить, и не собирается прекращать убивать. Да, именно так. Да, Путин опять мозги сделает Трампу, доведет до бомбежек Москвы, я так думаю. Я так думаю, Георгий, последний их разговор, когда он массированно ударил по Украине, был на чем-то прекращен. И я полагаю, что после этого ультиматума сейчас американцы выкатят такие условия, что деваться будет просто некуда. Просто некуда. Фактически, что сделал, вот что произошло вот за эти, ну, сколько, 15 дней, 2 недели с момента, как у них прекратились вот эти переговоры, на Индию наложены санкции. Запуган Путин, Медведев визжит из там под шконки. Ну, в принципе, все идет по плану, все по плану. Асан, ты знаешь, у русских все цари были не русские. Вот, Ян, об этом я и говорю. Зачем им русский царь, когда, ну, по национальности русский царь, когда можно чеченцам? Чеченца не было у них еще.
Грузины были, англичане были, немцы были, французы были, голландцы были, все были, удмурты были, все были, а чеченцев не было. Ну все, теперь буду я. Передайте там всем своим, что скоро у вас все нормально, все наладится, скоро я вернусь. Единственное, что нельзя из них вывести, это холопство. Но Гуга-Гага, ты можешь, конечно, это сказать с каким-то там, негативом, что ли. Но мне, как будущему царю, я думаю, ничего плохого в холопстве я уже не вижу, я тебе так скажу. Понимаешь? Вначале мне это еще не нравилось, но сейчас, когда вопрос стоит так, то я уже по-другому смотрю на холопство, особенно если хотят. Поэтому ты это самое, аккуратнее будешь, да? Вот. Ждут, уже ждут, смотрите. Вы просто YouTube не видите. Они уже ждут. Видите? Молодцы. Так держать. Возвращайся, говорит. Чего ты не жду? Заждались. Правильно? Вернусь. Особенно, если ты станешь царем русских, тебе надо будет перенять опыт Сталина. Ну нет, такой грех я не смогу взять на душу. То, что сделал Сталин. Наоборот, я буду самым хорошим царем. Я ж должен для русских стараться, если я царь русских. Поэтому буду для них стараться. Ты только что сказал, что народ ничего не сделал и согласился. Так и ты виноват. Так я ж делаю, Russian YouTube. Я ж так делаю. Я сижу тут вот, веду информационную борьбу. Понимаешь? Разоблачаю ваше ФСБ, вашу бандармию, которая принадлежит марионетке, миньоны, тупые миньоны ФСБ, которые ваша супер вторая армия в Украине. Поэтому, я делаю, что могу, что в моих силах. А зачем Лукашенко строит завод дронов? Я не понимаю, как можно вообще, я не знаю вообще, Ян, зачем он строит, понятно, для чего строит. Я могу сказать, что если строит завод дронов, то его уничтожить, наверное, не составит особого труда, если есть другие дроны. Мне кажется, эти дроны нужно собирать не на одном каком-нибудь большом заводе, а где-нибудь в секретных местах, по чуть-чуть, в разных разбросанных по всей территории страны. Вот только так их строят. Потому что другие дроны прилетят и уничтожат эти дроны. А так, мне кажется, батька белорусский уже тоже, мне кажется, давно уже сдался. Многие дискредитируют Трампа, особенно украинцы, но почему-то никто не говорит, что Трамп сразу не принимает. Ему нужно много времени. Я думаю, что кормящую руку кусать не стоит, или
плевать в колодец, из которого пьешь. Некоторые украинцы, да, ругаются на Трампа, некоторые не понимают, некоторые подвержены пропаганде, которая идет. Но нужно понимать, что если американцы, весь мир отвернется, Россия не перестанет их убивать. Поэтому, выбора у них нет. Враг уже пришел, он уже на их земле, убил огромное количество людей, уже часть территории оккупировал. Поэтому говорить так не нужно, на Трампа наезжать и так далее. С другой стороны, многие не понимают просто, что происходит. Причем нет даже основания ругать Трампа. Да? Особенно так, как это делают некоторые. Когда мне пишут, если ты мужчина, мне всегда вспоминают слова Джохара Дудаева, которые он сказал, по-моему, Грачеву. Он сказал, спроси свою жену, она тебе скажет, мужчина я или нет. Асан, так Сталин тоже все для русских делал, восстановил, сделал из них государство образующее народов, проводил политику русификации, заселял русских в союзные республики и внутри РСФСР. Ну, не совсем, если быть честным, до конца честным. Да, конечно же, больше всего выиграли от Сталина русские, но русские пострадали от Сталина тоже. Сталин был подвержен идее коммунистической идеи, ну и, конечно, удержания власти. И он опирался на эту идею о русском народе там, и так далее, и так далее. Поэтому не делал он для русских. Если бы он делал бы для русских, он бы их столько не сгнобил бы в лагерях, не расстрелял бы столько в подвалах и так далее. Поэтому это все так, сказки, что да, конечно, ядерное оружие появилось. Вторую мировую войну-то русские выиграли, а не Сталин. Причем абсолютно бездарно они людей на войну посылали, на штурмы, как сегодня, мясные. Сейчас, правда, не в таком масштабе, но все же очень много погибает. Поэтому как-то так. Но в том-то и дело, что такой царь, как я, у них такого царя никогда не было. Они будут просто потом через 1000 лет меня вспоминать добрым словом. Понимаете? Но я уже думаю, что, может, не надо мне быть царем русских. Какие-то они тут агрессивные, мне тут что-то... Подумаю я еще. Я под конец стрима я вам точно скажу, блядь. Сам тебе повезло, что мы не злопамятные. Мне ничего не нужно от вас. Я за работу и общение, говорит Василий Иващенко. Василий Иващенко, да мне как-то по барабану, злопамятные вы, не злопамятные вы. Я знаю, что вы убили более 250 тысяч наших граждан. Именно поэтому вы лицезреете своего будущего царя здесь, на мониторе своего смартфона. Понимаешь? Может, вы не злопамятные, хотя вы злопамятные, но я, например, не собираюсь вам прощать то, что вы сделали с моим народом. Понимаешь?
И я за работу и за общение, за работу по привлечению к уголовной ответственности военное и политическое руководство фашистской России и Федеральной службы безопасности, так называемой Российской Федерации. Понимаешь? Вот, ну, я тоже не злопамятный. Видишь, люди пишут, я добрый. Они просто меня не знают еще, в гневе меня не видели. До войны как относился к России, говорит. До войны я жил во дворе в городе Грозном, где только 3 семьи было чеченские. Понимаешь, 3 семьи всего было чеченские. Во дворе у нас много-много домов было, двухэтажных, пятиэтажка. И в классе у нас только 2 чеченца было. Там несколько девочек было, чеченок, и 2 чеченца, 30 человек. Дружил, общался, никогда не видел никакой разницы. А потом вы пришли, мне было 17 лет, 16-17 лет у меня было. И я увидел, кто вы такие на самом деле. Понимаешь? Вот до войны я хорошо относился к русским, России, Советскому Союзу. Прими заявку. Заявка принята. Все нормально. Заявка, все, лежит на столе. Бля. Аслан, Трамп сразу не принимает решения. Там в политике не все так просто, но никто об этом не говорит. И думает, что им все сразу обязано. Хотя Трамп не президент Украины, он президент США. Да, конечно. Я думаю, конечно, именно так и есть. Аслан, ты что-нибудь сделал для своего региона? Может, образование получил, чтобы дороги строить, или еще что-то, или еще что-нибудь? Я не знаю, о каком ты регионе говоришь. Моя страна, Чеченская республика Ичкерия, вами оккупирована. И сейчас, в данный момент, дороги строить некогда мне. Я занимаюсь информационной составляющей борьбы за деоккупацию своей страны. После деоккупации у нас найдутся и строители дорог. А я адвокатом пойду работать. Понимаешь, я юрист по образованию. Работал адвокатом. Продолжу работу адвокатом. Мне эта работа очень нравится. Может, следователем пойду работать. С детства мечтал. Хотя я уже пора на пенсию мне уходить, да, а не следователем работать. Так что все нормально. За меня не волновайся, как говорится. Не волновайся. Вопрос просто в том, почему ты только русских винишь и как ты их различишь. Сам подумай, есть много из разных народов, кто считает себя русскими и похож, так сказать, с европейскими очертаниями лица. Мирослав, я виню русских не по национальности, не по этнической их принадлежности, а по политической их принадлежности. Я русских политических виню, то есть русских империалистов. А обычных русских, которые не претендуют на мою родину, не собираются убивать нас, наших женщин, детей снова и снова. У меня нет никаких вопросов, наоборот. Если это нормальные люди, я к ним с большим уважением отношусь, как ко всем людям. Понимаешь? Ладно, вы меня тут заговорили. Лучше очисти свой народ от бандитов. В твоей стране захватчики кадыровцы.
тоже твои коллеги. Говорит, не-не-не-не-не-не-не. Это ЧВК ФСБшная, путинская ЧВК Кадыровой. Ну, или ЧВБ будет точнее, частная военная банда, кадыровцы. И она не одна, Кадыров просто в фаворе и сильно разрекламирован. И эта банда не одна. И это ваши русские банды, ваши ФСБшные банды. К нам они не имеют никакого отношения. Только, может, говорят на чеченском. Это ваши. Они перешли на вашу сторону, они были на вашей стороне, кто-то перешел, и они нас убивали. Они нас загоняли вот в это ваш колхоз. Понимаете? Это не наши, это ваши. Мы вам их подарили. Понимаете? Мы за 3 дня возьмем Киев, или мы брови подымем. Да, одну бровь подымут, и Киев падет. Просто у них, знаете, как у Ви, помните, у Гоголя, Ви, поднимите мне веки, да, и одно веко там палкой поднимали, да. Да, палка сломалась, сейчас не могут они поднять века. Ну ничего, поднимут, поднимут. Так, сколько мы уже в эфире? Так, я еще буду в эфире. Ну ладно, вы уже отвлеклись от главной темы. Я уже там пошел у вас на поводу, начал с вами тут пререкаться. И так далее, и так далее, и так далее. Но ничего, ладно. Нужно же мне тоже немного стресс снимать. Я, например, получаю удовольствие, когда с вами общаюсь. Скажите правду. В смысле, Виктор, какую правду тебе сказать? Ты на стороне Америки, ты же в клипе был у Ашкобара. Ну, правда, правда, правда. В клипе был на стороне Америки, был. Там все построения, а сколько Асан зачем строить завод дронов? Что еще тебе сказать? Не зря говорю, если чай не пьешь, откуда силы будет? Это Николас Кейдж. Абсолютно точно. И будущий царь всея Руси. Абсолютно. Что у вас там на России? Скажите, как у вас с интернетом? У меня просмотры упали. Я полагаю, это не только атака вашей вот этой DOS команды. Ну, еще это связано, я так полагаю, с тем, что у вас там гайки закручивают, интернет слабый. Как у вас там дела? Мой канал на территории России запрещен, и только во время стрима вы можете видеть его. Понимаете? Беларусь, понятно, я проросню. Вы меня простите, но тяжело царствовать из-за границы. Говорит. Ну ладно, перестань. Можно подумать, ваш Путин в народ ходит. И вы его каждый день видите, в супермаркете встречаете, на велосипеде, когда он на работу едет. Так что все нормально, не волновайтесь, все нормально. Мы как что-нибудь придумаем. Салам, Аслан, салам, дар, салам.
Слышно, что вам неприятно. В смысле, что мне неприятно? Слышно, что вам неприятно. Виктор, ну не позорьте русский язык. Вот смотрите, что говорит. Что говорит госсекретарь Марко Рубио. Пришло время прекратить стрельбу и начать переговоры. Рад был обсудить с Байденом и Килмидом на Fox News, как мы реализуем видение президента Трампа о мире. Так, это будет интересно посмотреть, послушать. Это, я думаю... Давайте это недолго, одну минутку послушаем. Это на английском. Early this week on Monday or Tuesday, we had a whole conversation with them as well. We continue to... Это нужно переводить вам. Сейчас, одну секунду. Что-то громко чуть-чуть я сделаю, потише, чтобы... Мы продолжаем взаимодействовать с российской стороной. И на этой неделе, тоже в начале этой недели, понедельник или вторник, у нас был с ним разговор. Не с Путина, а с некоторыми из высокопоставленных людей Путина. В надежде достичь взаимопонимания относительно пути, который привел бы к миру. Но мы не увидели никакого прогресса в этом. У президента есть много вариантов. Один из вариантов, как всем известно, ввести вторичные санкции против тех, кто покупает российскую нефть, которая является для России огромным источником дохода. Есть санкции против банковского сектора, которые уже были очень эффективными. Но мы надеемся избежать этого и найти способ прекратить боевые действия. Однако, пока, по крайней мере, мы так считаем, российская сторона не проявляет искреннего интереса к достижению этой цели. Ну, посмотрим. Сенаторы США предложили выделить Украине $54,6 миллиарда. Такую сумму представители Республиканской демократической партии предлагают обеспечить, в том числе за счет замороженных российских активов, и передать Киеву в течение 2 лет. Кроме того, на реализацию программы предлагают направить средства, которые США заработают при добыче редкоземельных металлов в Украине. Законопроект предлагает траты не только на прямую военную помощь Украине, но и на пополнение американских военных арсеналов. Более того, большая часть средств направят именно на закупку нового оружия, которое заменит старые системы, отправленные украинцам. Законопроект также позволит президенту США одобрять поставки оружия Украины без согласования с Конгрессом. Вот такие вот дела. А также Германия передаст Украине еще 2 пусковые установки Patriot. Так что все нормально. Все нормально. Самое интересное здесь было по объекту ФСБ, ну по пограничникам, это будет точнее сказать. Когда, знаете, зашли украинцы в Курскую область, и тогда очень много взяли ФСБшников. И украинская пропаганда, которая очень не хотела показывать, чтобы не обидеть Путина, ФСБ, своих коллег, агентов КГБ УССР и агентов КГБ СССР, в Украине еще, по всей видимости, предостаточно. И тогда были 4 задержанные каких-то российских военнослужащих, по всей видимости, чеченской национальности. И говорит, задержаны кадыровцы, задержаны чеченцы, задержаны кадыровцы. Там десятки задержанных ФСБшников, а они рассказывают нам про каких-то задержанных 4 каких-то бедолаг. И сейчас идет обстрел 25 июля, это съемка, идет отдельно стоящая база, это только могут быть пограничники. Это такая отдельная такая территория, вокруг одни леса, и такая база стоит, такая какая-то казармы, по всей видимости, там, и по ним наносится мощнейший удар, мощнейший.
И украинская тактическая авиабомба нанесла по объекту удар по объекту ФСБ России на территории Брянской области. Целью стали здания российской пограничной тюрьмы, или почему тюрьмы, но это так перевод, извините, если что не так. Тюрьмы возле села Белое Берег. В результате атаки здание было полностью разрушено. Это так перевел, не может там быть тюрьмы. В момент нападения в здании находились ФСБшники, которые игнорировали оповещение об опасности. Удар был нанесен с помощью 2 французских высокоточных бомб «Хаммер». Вот это да. Прилетіла штучка із небес, оп, прильот смачно так летіла, бо я без, оп, прильот класно залетіла за дерев, класно розлетілось моє тіло, це шедевр, це шедевр. Bitte dein Drink. Geht auf meinen Nacken. Hab 5 Euro Pläne bekommen. Вот такой вам немножко рэп, чтобы не скучали. Кадыровцы и чеченцы. Совершенно верно. Рихтер. Нормальный мужчина. Зачем вам это, говорит Виктор. Ну, Виктор, одно и то же постоянно у меня спрашиваете. А кто будет защищать чеченцев? Кто будет отстаивать интересы чеченского народа? Кто будет требовать за геноцид, требовать к ответу российское руководство за геноцид чеченского народа, оболгав нас, взорвав своих русских граждан в своих спящих домах, оболгав нас, напали на нас, и вот совершили то, что совершили. Кто будет, если не я, ни кто-либо другой, мы все будем сидеть. Поэтому я это делал вынужденно. Денег не платят. Видишь, ЦРУ, он даже прошу письма писать, чтобы быстрее деньги вышло. Он русские знают, что мне платят, а я не знаю. Значит, где-то, видимо, через русских передают, и до меня не доходит. Это бардак вообще какой-то. Как-то так. Ну и Воронеж, Белгород немного в шоке. Ростов работать. Ну да, и Воронеж, и Белгород обстреливают. Да, конечно, тяжело вам. Но ничего, вы справитесь. На России зависает интернет. Вот и об этом как раз. Ну, русские не признаются, они же как белорусские партизаны будут держаться до последнего. Райвенехт. Да. Увы и ах. Скоро Рашка развалится, говорит, и Казахстан поддержит стремление малых народов к их независимости. Спасибо, Мерган Амиров. Надеюсь, когда ни одного просто россиянца не останется, тогда нам помогут. Да? Только тогда мы и сами сможем справиться. Ну, а так было бы хорошо, если бы Казахстан признал президиум правительства Чеченской Республики Ичкерия. Было бы хорошо. А когда Россия развалится, тогда мы сами с усами, как говорится. А вы какую музыку любите, говорит Багнятка? Я люблю рок. Рок люблю. Здрасте, здрасте, Лекс.
Так, спасибо. Великолепные конфетти. Спасибо, Маго. Алейкум, Тауча. Ассаламу алейкум. Привет, Аса. Как вы себя видите в свободной Ичкерии? Алейкум, Дефендент. Здорово. В смысле, как я себя вижу? Кем вы себя видите? Я себя вижу рядовым гражданином Чеченской Республики Ичкерия. Ну, мне работать нужно будет. Буду адвокатом работать. Посмотрим. Как-то я особо по этому поводу не парюсь, если честно. Как-то такой пограничник в чат рулетки попадался. Украинцу такой был вальяжный, наверное, этот и был пункт. Но этот ФСБшник говорил, что они под землей и наверху там пониже званием. Ну, они соврут, недорого возьмут, как говорится. Абсолютно, Старклайд, абсолютно так. А вот верьте человеку, он вам правду говорит. Аслан Арцуев — это достоверный источник информации. Не вру и не буду врать. Только правду и ничего, кроме правды. Такс. Асан, как ты думаешь, какой сюрприз наш президент Трамп приготовил фашистской Российской Федерации? Не знаю. Я знаю, что какой-то сюрприз должен быть, а какой нет. Какой не знаю. Какой не знаю. Можно ведь, Виктор говорит, можно, в ТикТок пишет, можно ведь в мире жить. Конечно, Виктор, можно. Только вот русские империалисты не живут. По приказу ФСБ они готовы все уничтожать. Границ же у России нет. Вот поэтому нет мира. Не мы же на вас нападаете, вы же на нас нападаете. Понимаете? По какому-то странному стечению обстоятельств вы нападаете всегда на более заведомо слабее себя противника. Что же на Китай не напасть? Что же на Америку не напасть? На Европу? На Турцию попробовать? Чего так? Страшно. Потому что трус ваш Путин. Скажи, Эд, какой сюрприз он приготовил? Как ты думаешь? Так, вот это вот тоже мы в бан отправим. Сюрприз такой, что будет неожиданно. Да. Как думаешь, этот сюрприз приведет ФРФ к развалу, капитуляции? Смотри, это. Я думаю, что война продлится и этот год, и следующий год. И этот год, и следующий год. Как бы я не хочу этого категорически. Я хочу, чтобы в этом году закончить. И я хочу, чтобы ты оказался прав. В этом году, в эти недели, месяцы это закончится. Капитулировать, но я не знаю. Пока они не готовы к этому. Хотя, если бы ФСБ дала отмашку, они бы капитулировали бы. Так. Роман, сам знаешь, Лукашенко что говорил.
1,5 дня или 2 для России, дня возьмут Россию. Киев возьмут. Да-да, взяли они Киев. 2 метра под землю они взяли Киев. Они решили зайти с другой стороны планеты. А знаю, почему в Украине не занимались очищением системы от КГБ? Ну, а как заняться, если все просто заполнено этим КГБ? Ну, как заняться? Надо было заниматься. Ну, кому? Вот сейчас есть уникальная возможность, благодаря тому, что, как говорится, нет худа без добра, у них есть возможность почистить вот это все. Но здесь есть другой теперь сейчас минус. Теперь все эти КГБшники, которые зазывали эти российские войска к себе, теперь они будут с медальками ходить, понимаете? У нас так в Чечне было, в Ичкерии. Настоящие воины стеснялись, им неудобно было. Они реально не за эти медальки, не за блага какие-то воевали. Они пошли домой после первой русско-чеченской. А ФСБшники, ГРУшники, вся вот эта пророссийская шобла и любители погреть там какие-нибудь аферюги быстро повыползали отовсюду. Понимаете? Причем эти ФСБшники, они не воевали. Что, как Ямадаевы, как другие Кадыровы, они не воевали нигде. Ну, все с медальками оказались каким-то чудесным образом. Поэтому в этом смысле тоже сейчас будет трудно. Ты потом докажи. Какой-нибудь украинский воин, который реально воин, который там реально трудился, искренне боролся за свою страну, за свою свободу, свободу своего народа. Он окажется как бы без медальки, безграмотный, ну, имеется без грамот, без награждений всяких. И его будут затыкать, задвигать. А КГБшники, они будут объединяться, все будут с медалями, все заслуженные будут укрепляться. Вот такая плесень, которую не знаю, как победить просто. В мирное время они везде. Война идет, они тоже лезут, занимают вот это все места. Хотя я Украину лично предупреждал. Понимаете? Но Украина предпочла меня игнорировать. Искреннего своего сторонника Украина предпочла игнорировать. Понимаете? Вот благодарность мне была. Хотя я не ради благодарности, не ради каких-то заслуг все это делал, ради наград каких-то это делал. Просто я хотел помочь нашему другу, союзнику против общего врага. Ну, продолжаю это делать. Но очень печально смотреть, как разные Закаевы, там какие-нибудь Фейкины, какие-нибудь Невзоровы там ошиваются. Это все враги Украины фактически. Понимаете? Мне прямо, что еще нужно? Вот я человек, которого уже в Украине знают, везде знают, во всем мире, можно сказать, знают. Который прямо рассказал, что меня вербовали против Украины. Вернее, Закаевская вот эта банда меня пыталась вербовать против Украины. Я об этом прямо говорил, кричал, писал. Там. Ноль просто. Окей. Ну, поэтому Украина и занимает ту положение. Поэтому и НАБУ прикрывают. Понимаете? Эх. Даже не хочется все вспоминать. Принуждение к капитуляции и к развалу фашистской Российской Федерации. Ну, посмотрим, будет капитуляция. Вот сейчас мы увидим. Вот сейчас вот все, последний шанс. Как китайское 101-е предупреждение. Вот сейчас посмотрим. Посмотрим, что сделает. Вот если сейчас опять начнет вот хвостом вилять Путин, опять пытаться выскользнуть, ну, значит, все это опять болтовня это все. И вот эта болтовня, она может вот так затянуться еще на 2 года. Потом вот сейчас, вот все решится. Опять не решилось. Вот и опять. И вот так. Кажется, уже такое впечатление. Они
обманывают. Это влияет на репутацию, например, в первую очередь Трампа. Трамп, например, заявлял, что он за 24 часа остановит войну. Там, ну, условно, пускай не 24 часа будет, но месяц будет, 2 недели будет, там, 3 месяца будет, 6 месяцев прошло. И он теперь признал, да, я не прав. Теперь он говорит, как Байден. Да, вот бесполезно разговаривать. Но для президента такого уровня говорить это, такой страны, а потом сказать это, ну, это как бы, как минимум, это не делает ему никакой репутации. И сейчас опять они разговаривают, опять они начинают говорить, и посмотрим. Посмотрим, что из этого выйдет. Сюрприз на то и сюрприз. Да-да, Вованятка. А кто, по-твоему, придет на место Кадырова? Я уже давно сказал, полгода назад это, если не год назад сказал, уже Магомед Даудов уже назначен на место. После того, как Магомед Даудов назначен на это место, у Кадырова резко начало ухудшаться здоровье. Магомед Даудов, человек, как некоторые утверждают, человек Патрушева, поднят до его уровня, там, ну, как бы у обоих фейковые, конечно, Ахмед Закаев, премьер-министр, Магомед Даудов, премьер-министр, оба российские премьер-министры, к чеченскому народу, чеченскому государству никакого отношения эти люди не имеют, кроме враждебного и монетизарного такого отношения. Вот эти два человека. Их подняли уже тогда, еще раньше я тогда понимал, что Магомед Даудов это фигура, которая будет замещать Кадырова, за место Кадырова. И у Кадырова резко начало ухудшаться здоровье вот после этого. Потом организовали там батальон шейха Мансура во временно оккупированной Чеченской республики Ичкерия, который, как в Украине, есть. И знаете, сейчас я вчера буквально думал над этим, анализировал, для чего они этот батальон создали в Ичкерии. И есть вероятность, есть большая вероятность, что вообще Муслим Чеберлоевского, я скажу, что я считаю предельно искренним и честным человеком на своем пути и на своей вот этой борьбе против русизма, против оккупации нашей страны и так далее. Я не считаю его хорошим аналитиком, и это воин. Я не считаю его хорошим аналитиком, что он хорошо разбирается в политике, вот этих сложностях. Но я считаю, что это отличный воин и искренний человек. И большой вероятностью, исходя из методов ФСБ и ГРУ, вокруг него может оказаться человек, который после его смерти возглавит батальон шейха Мансура. Запомните этот момент, что я сейчас говорю. И потом вместе с Закаевым вернется в Чечню и объединит батальон шейха Мансура в Чечне, который русские создали, и который создал Муслим Чеберлоевский батальон со своими товарищами. Создал. Но для этого Муслим Чеберлоевский должен быть исключен из этого процесса, потому что он на это не подпишется. Это человек искренний и честен. Поэтому я полагаю, что, как и Ису Мунаеву, они постараются убить Муслима Чеберлоевского, любой ценой убить его. И, вероятно, это к этому все готовится. Вероятно, к этому все ведется. Вот я вчера об этом думал, и вот к такой вот неутешительной мысли пришел, что, вероятно, вокруг уже есть этот человек, вокруг Муслима Чеберлоевского, который заменит после гибели Муслима Чеберлоевского, как бы возглавит. Может быть, знаете, вот у нас есть там батальон Джахара Дудаева, но там спорный момент возник с этим батальоном. Он представлял наш президиум правительства, и там какие-то спорные моменты были. Адам Осмаев там есть, потом Мадиев там есть. И вот такой же спорный момент можно создать. Например, после гибели Муслима Даут Имакаевич Тойлис,
Но вот этот сценарий, к большому сожалению, нужно рассматривать. После гибели Муслима Чуберлоевского, даже если люди, которые верные Муслиму, верные нашей идее люди, они дальше будут возглавлять батальон шейха Мансура, человек из батальона шейха Мансура рядом с Закаевым скажет: теперь я командир. Понимаете? А для простого обывателя, который видит, ну неважно. А потом вокруг этого предателя, фактически предателя, который уже, наверное, есть рядом, этот предатель скажет: я тебе, вокруг него соберутся какие-нибудь свои агентура, их будет много, и будет такое объединение между Чечне, который батальон шейха Мансура находится, и батальон, который вот в Украине как бы воюет, там якобы, который создан Муслимом Чуберлоевским. Вот я боюсь, что вот по этому сценарию они могут пойти. И вот таким образом получится, что воины с Украины, некоторые реально обманутые, может, и пойдут. Так, я думаю, в основном нормальные не пойдут. И вместе с Закаевым они объединятся с Магомедом Даудовым. Они скажут, что мы должны друг друга простить, мы братья там навеки. Вся вот это... тот, кто не хочет примирения чеченцев, это враг чеченцев. Там, и мы строим здесь исламское государство. Потом выяснится, что Магомед Даудов всегда был за чеченцев, что он вообще не патрушевский, а самый настоящий за ичкерийцев. И там станет он, например, сейчас вот, заигрывание с территорией Дагестана, вот Ауховский район, это тоже может быть сигналом к тому, чтобы Магомед Даудов якобы вернул земли, которые занимают аварцы, чеченские земли, которых изгнали, до сих пор чеченцы не могут свои дома, в 44-м как изгнали, чеченцы не могут в 44-м прошлого века, когда был геноцид под видом депортации. И мне кажется, что вот этот, если сохеш вала, als Duitstek, als батальоне, была от муслимы, гратулуешь, als Duitsдоллар, видео, гайтишцун, на 127 минуты, это вот в конце нашего стрима, я это как раз говорю. Пусть они подумают над этим. И я полагаю, что уже кандидатура за место Кадырова, и они будут, я вот продолжу, они Ауховский район вернут, конечно же, по договоренности с российскими властями, ФСБ, все как положено, там эти уйдут. Магомед там, Даудов, который так бьется за права чеченцев, которые живут в Дагестане, правда, права чеченцев, которые живут в Чечне, он забывает, даже право на их жизнь он забывает. Точнее, он сам применяет насилие, которое лишает права этих чеченцев на свою жизнь. Но для тех, чтобы какой-то костяк чеченцев показать, как он объединяет, собирает земли чеченские, и Магомед Даудов станет таким, освободить, как это можно назвать, освобождение это не назовешь, вернет земли этим чеченцам, эти дома, которые им принадлежали, все они будут ему благодарны, это потом будет такой большой пиар. И вот такое вот исламское гетто, по которое будет возглавлять тот же Магомед Даудов, там в Дагестане, может, свой будет, еще как-то. Ну, вот такая вот картина у меня всплывает на первых порах, которые я наблюдаю, чтобы сопоставить вот эти пазлы, которые они расставляют. И они, вот так у меня высвечиваются. Как раз, когда Азербайджан, Армения, Грузия, все объединятся, там будет Америка. И здесь будет как раз вот это исламское гетто, Дагестан, Ингушетия и временно оккупированная Чеченская республика Ичкерия, которые объявят о халифате, мечети тоже. Они все это вот в пазл, вот если вы придадитесь логике, поймете, пазл, который они складывают, чтобы построили уже эти мечети, и что все мы такие религиозные, что вот нам кроме мечети ничего не нужно, университетов, институтов не нужно.
И мы такой станем сектором Газа, который будет на Армению нападать, на Грузию, например, дагестанцы уже пробросы делают на Грузию нападать. А уже неоднократно я уже слышу эти моменты, что вот раньше мы с Грузией воевали, нас русские сдерживали, а как только русские уйдут, мы опять на Грузию нападем, там и так далее, и так далее. И вот таким образом мы будем совершать нападки. Потом мир опять возьмется за голову, что же нам делать, какой-то там анклав. Все это будет подчиняться Дмитрию Кечкину и Федеральной службе. Дмитрий Кечкин, главарь банды ФСБ во временно оккупированной Чеченской республики Ичкерия, кровавый убийца, соорганизатор теракта в Бостоне в 2013 году. Соорганизатор, заказчик этого теракта и соорганизатор является Дмитрий Кечкин. На тот момент, во время совершения теракта в Бостоне, братьями Цернаевыми, Дмитрий Кечкин был заместителем главаря банды в Дагестане ФСБ. Главаря банды ФСБ. Поэтому я полагаю, что будет Магомед Даудов. Он уже есть, Магомед Даудов. Рамзан уже по состоянию здоровья списан. Именно поэтому его и списывают, чтобы он отошел и не мешал. И выходит на сцену новая фигура, ФСБшная креатура, которая потом будет нападать там на азербайджанцев. Самолет над Грозным пытались сбить, чтобы обвинить в этом чеченцев. Нападки на евреев, это тоже из этой же серии. Что вот братья-мусульмане, вот то, что они привозят вот этих разных семьи, вот этих террористов, арабских, Палестин, вот этих сектора Газа, хамасовских, вот этих террористов привозят. Это тоже из этой же серии. И все вот эти так называемые исламисты-террористы будут нападать на Армению, на Грузию. Там будет становиться сейчас новое молодое государство. Конечно же, среди армян есть предатели, которые будут против Армении. Есть предатели среди азербайджанцев, которые будут против азербайджанцев и против Алиева. Теперь я, кстати говоря, буду отношение к Алиеву свое пересматривать, потому что Алиев сейчас на правильной стороне, как и Пашинян. И получится такое, какой-то период времени, как сектор Газу много так времени не дадут, как у евреев там терпения у других не будет, ни у кого не будет столько терпения, сколько евреи терпели вот под боком, то, что их женщин, детей, бабушек убивали. Они терпели, пытались как-то очеловечить их, договориться, но не получилось. И в конце концов мы будем, мы кавказцы, имеется в виду кавказцы, дагестанцы, ингуши и чеченцы, будут террористами, которые в конце концов все объединятся и окончательно решат вопрос, чеченский вопрос, вместе с ингушами заодно. Вот как-то так я вижу. Я об этом говорил, наверное, я буду еще писать об этом. И если меня кто-то слышит из батальона шейха Мансура, передайте им. Передайте на последнем, вот в конце самого стрима, я как раз говорил об этом. И может быть в конце, потому что я смотрю здесь, Эд еще пишет, я постараюсь ему сейчас еще ответить. Уважаемому Эду. Как-то так. Асан, как ты думаешь, когда Ичкерия будет свобода, нужен ли закон? Все те, кто сотрудничали с ФРФ, не имеют права работать в госслужбе до третьего поколения? Я думаю, да, это обязательно. Я думаю, да, конечно. Я считаю, это обязательно условие. Если мы не проведем люстрацию, все, кто работал на ФСБ, на ГРУ, на Русню, если эти люди приходят к власти, то ничего не меняется. Для чеченцев ничего не меняется. Мы пошли на уступки, потому что этот мир потребовал от нас, от Масхадова, договариваться с этими россиянами и предателей, чтобы мы их не преследовали, не репрессировали, там еще каких-то там не было эксцессов. Нам сказали, что да, давайте договариваться. И выкручивали руки фактически, понимаете, постгеноцидные, просто истекающие кровью, разрушенная республика, мы вынуждены были на какие-то шаги идти. Но сейчас, когда территория оккупирована,
идти на какие-то уступки Западу, там, кому-то, я считаю, нецелесообразно. Мы уже поплатились за то, что пошли. Запад ничем не помог нам после того, как мы пошли на эти уступки. Началась Вторая война. Нас объявили исламистами, террористами, свои дома взорвали, свои метро, троллейбусы и так далее. Обвинили в этом нас, напали на нас, использовали наших не очень разбирающихся вот в этих хитросплетениях, политике, играх спецслужб наших людей, и в итоге утопили нас в крови. Все, я лично в это играть не буду. Никаких, кто работал на Русню, кто работал на КГБ и на ГРУ, они не должны быть у власти вообще. Ни при каких обстоятельствах. Это катастрофа, это смерть для чеченцев, если это снова повторится. Но я вот вам сейчас рассказал сценарий, который готовит для нас Россия. Понимаете? Вот какой сценарий для нас готовит Россия, на мой взгляд. На мой взгляд. Посмотрим. Так. Муслим действительно честный, скромный человек. Политика и связан с ним вряд ли подходит для него. А вот разные пройдохи всегда стремятся использовать достойных людей как муслим для своих целей. Да, Жень, абсолютно так. И наша ошибка, что вот мы позволяем, мы, знаете, слишком самоуверенные, наверное. Типа, я есть, я решу, там, только пусть попробует. Вот такие вот эти вещи, они не работают. Это не работает. Просто вам в спину выстрелят, яд подсыпят, и все, тебя нет. Мы же все это понимаем. Спасибо, друзья, что смотрите и поддерживаете. Еще раз прошу, если кто-то меня смотрит из батальона или рядом, я просто уже давно с ними не связывался, не хочу связываться по телефону, и я вас прошу передать вот этот отрывок, пусть посмотрят. Шадик Ичкерихи, ду нохчи, ам дин ду, слава Украине, ам Израиль хай, God bless the United States of America. Адикюэль Машоль, всего хорошего, до свидания, друзья. До завтра. Завтра стрим с Аядом. До свидания.